285-річний ювілей відзначило місто Миколаївка. На масштабні гуляння городяни зібрались 26 вересня. На сцені молоді таланти розповідають про місто своєї мрії. Під сценою про це ж розмовляють місцеві управлінці. Поважні гості, високопосадовці, саме від яких залежить справдження мрій талановитої молоді. Здебільшого розмовляють про опалювальний сезон, ремонт доріг та субвенційні гроші з держбюджету. Від своєї учасності виконання кожного. Завдань заложить якие життя у сие Миколаевки. Ремонт дорог, наверное, уже может произойти и в этом году, потому что к нам должно зайти 2,6 миллиона, где в них где-то 937 тысяч это капитальный ремонт дорог по улице Маяковского. Это уже это реальность этого года. Реальность этого года это капитальный ремонт, продолжение капитального ремонта, если детского сада 43 и 44. -го. Это тоже реальность. А вот будущий год уже есть определенные договоренности захода к нам порядка 6 миллионов по экологическому фонду на ремонт системы внутренней ливневой канализации в городе. Учитывая то, что жизнь города неразрывно связана с градообразующим предприятием Славянская ТЭС, Славянская ТЭС на сегодня успешно работает на рынке. И я уверен, городу, города будут большие преобразования с точки зрения благоустройства и с точки зрения улучшения жизни жителей этого города. Підтримати та привітати миколаївців із славетним святом завітали і шановані гості. Озираючись на той шлях, який пройшли містяни у 2014 році, та аналізуючи масштаб відновлювальних робіт, вже здійснений у місті, зрозуміло, що підтримка для миколаївки сьогодні як ніколи актуальна. Це ж стосується і багатьох інших східних міст країни. На цьому зійшлись учасники міжнародної конференції, присвяченої темі відновлення сходу України. Возраждіння Востока Украины. Это очень важная сегодня актуальная проблема. А для меня, тем более, нужно сегодня восстановить экономику, восстановить рабочие места. Сегодня нужно посмотреть, и, может быть, даже спросить, а что необходимо. Вот это очень важно сегодня. Каков ваш личный вклад как человека из этой земли? В общее дело, возрождение Тамса. Меня э, пригласили участвовать в проекте политической силы наш край. Я сегодня являюсь заместителем руководителя областной партийной организации. И э, на мне лежит организационные вопросы очень много. Я думаю, что это очень большой вклад объединить людей, которые могут что-то сделать для нашего края. Говоря о предстоящих выборах, какие перспективы вы видите для города и максимально удачные фигуры в этой политической игре вы рассматриваете? Из тех фигур, которые я знаю, которые планируют идти, да, ну, это, ну, как минимум, я знаю сегодня две кандидатуры: это Зантов и Третьяков. Да? Но по Зантову я скажу, что ну, те, кто его, скажем, поставил, те уже поняли, даже те поняли, что это не сделали большую ошибку. А что касательно Третьякова, то я хочу сказать, что это реально очень мощная фигура, которая достойна быть мэром в городе Славянске. Не просто достойно, а которого не нужно учить. Он был мэром, он был заместителем губернатора, он возглавлял областную э, экологию, управление экологией области Донецкой. Э, ну, лично у меня очень многие много было связей с ним. Я хочу сказать, та э, э, наша. Родная улица Коммунаров. Это благодаря ему она сделана, потому что он помогал мне очень много для того, чтобы мы смогли эти деньги выбить. Мы на эти деньги э, в 2010 году сделали улицу Коммунаров и октябрьскую, октябрьскую революцию, кусочек там закончили в городе Славянске. Я думаю, что здесь есть его уклад, очень большой в этом. Я не говорю уже о фосфоре, потому что, ну, скажем так, фосфор начинал э, Третьяков начинал еще до меня делать, да, я просто уже с Третьяковым заканчивал этот процесс. И я э, с гордостью сегодня говорю что я с городским советом готовил ему грамоту городского совета и лично вручал ему. Очень важно, когда человек понимает взаимосвязь местного самоуправления, имеет хозяйственный опыт и понимает вот эту связь с государственными структурами, с кабинетом министров, с министерствами, с администрацией президента, с губернатором. Он понимает это все изнутри, он это все прошел. И поэтому я сегодня лучшего мэра, чем он сегодня просто не существует, во всяком случае, в том поле, которое сегодня присутствует в Видимости в городе Славянске. Я поддерживал хорошие связи с городским советом, вот и то проектирование очистных сооружений Николаевки, которое проводилось в том числе за экологические деньги. Вот я тоже знаю и даже та тяжба, которая между Райгородком была и вот Николаевка, я тоже это знаю, абсолютно не один год. Поэтому я просто благодарен сегодня, то, что меня пригласили, я не мог отказать. Вот, и я хочу поблагодарить всех николаевцев за тот труд, потому что я знаю, что это город тружеников. Каким вы видите сотрудничество Николаевка и Славянска? В сегодняшних условиях, в условиях децентрализации власти, я вижу Николаевку самостоятельным городом, самостоятельной громадой. Я думаю, мы к этому придем. К этому нужно только подготовиться, создать соответствующую инфраструктуру. Это раз. А во-вторых, всегда мы будем партнерами, независимо, как сложится дальше судьба. Потому что единое транспортное обеспечение, единые вопросы, связанные с работой промышленных предприятий, энергетическое обеспечение – это все общее. И вообще я всегда говорю, что люди рождаются и умирают поодиночке, а живут все вместе. Поэтому я думаю, что мы будем жить все вместе и будем… Делать много-много хороших дел для этого... Нашого родного краю, звичайно, подарунки та слова підтримки від високих гостей були не єдиним моментом колоритної програми свята. Головними діючими особами цього дня стали лауреати премії Людина року співробітники слов'янської ТЕС, підприємства Сервіс Комуненерго, шкіл, дитячих садків та медичних установ отримали з рук міського керівництва символи визнання наполегливості, високого професіоналізму та компетенції цих спеціалістів. Максим Лєпко, Антон Ма. Русов, Артур Брашко, Ярослав Галата, Василій Гарбуз, Валерій Доценко. Імена більш ніж трьох десятків людей значились у почесних грамотах Миколаївської міської ради. Командна робота сам нічого не доб'ється. Щас і в школі в нас і в лікарні, жо їх так точно. Все. Я возглавляю про союзну організацію, районну организацию організацію вже на протяжении 26 лет. Поэтому Тому без коллектива нічого бы зробити було невозможно. Коллектив – Колектив це все. І ця заслуга, я вважаю, навіть не наша, це заслуга колективом. За два дні народних гулянь, присвячених ювілею рідного міста, Миколаївка вкотре підтвердила, ця громада і святкує, і працює на всі сто урочистості та масові спортивні заходи подарували людям два дні відпочинка. А вже в Понеділок стартує новий відлік, новий рік і новий робочий день, за який треба встигнути дуже багато, так як 61 рік тому, 26 вересня, коли черговому дню народження міста присвятили перший пуск серця Миколаївки теплоелектростанції. Хочеться поздравити всіх жителів і гостей міста. У нас дуже багато переселенців в Миколаївці. Хочеться поздравити з прекрасним праздникам. теплым, душевным, уютным. Пожелать всем крепкого здоровья, ну, мира добра, с праздником, быть добру и миру. Для меня это родной город, я его очень люблю, очень люблю людей в этом городе. И я думаю, что будет все нормально, мы победим. Я желаю мирного, светлого неба, я желаю э, работы, приносящей моральное и материальное удовлетворение. Я желаю э, счастья нашим детям и желаю всего хорошего, светлого будущего. Хотел бы сказать каждому Николаевцу, маленькому, большому, юному, пожилому. Огромные слова благодарности за их терпение в восстановлении нашего города. Наверное, здесь нет ни одного человека, который бы не приложил свои силы, свое ремесло, свое творчество, свое умение к организации жизни, к восстановлению жизни и к дальнейшему развитию. Мирное небо, чтобы было над головой нас, чтобы не было войны, чтобы все были здоровы и всего прекрасного. Всех жителей поздравляем с огромным праздником, с юбилеем. Праздник удался, я уже целый день здесь смотрю за праздником, наблюдаю. И желаю, конечно, мира всем, самое главное, в первую очередь. Здоровья, без него не обойтись. Ну и благополучия всем-всем. Добра, Любви, всего самого хорошего. Конечно же, самое главное ⁇ это мир. Мирного неба.